we uh -huh. Рамазан, да, мне 10 лет. Я учусь в школе 53-й. Класс у меня 5 -й. Сейчас у меня каникулы, послезавтра у меня онлайн учеба. Учиться, ну, учиться я не хочу, потому что школа начинается в... 9 или 8 утра. Надо до часу, либо до трех сидеть. А живу я с мамой, зарабатываю на телефон новый. Я увидел по телевизору, что дети моют машины, зарабатывают деньги. Некоторые купили уже себе много чего разного. Я с другом подумал, а чего мы не смогли так? Я договорился с другом и сказал, у меня есть моющие, завтра мы пойдем мыть машины. Друг согласился. Ему мама не разрешила, но он, он, типа, как из дома сбежал, и мы пошли мыть машины. Первый день мы заработали 300 гривен. Друг себе купил сладости, а я дал деньги маме все, и она скупилась себе домой то, что надо. Спасибо. За СУ заезжает. Малыш, именно вылетишь вот воду. Здрасте, можем фары Да как хочешь, блин, только мне тебя подбодрить нечем, скажу тебе честно. Не маналика вообще. Так что можешь снимать. Спасибо тебе Спасибо. огромное. За помойку дали чудо чаду и шоколад из лагуны. Идею дала я, я мою машины первые, а сейчас уже Пол николая вот такими детьми моет машины. Ну в день машин могу десять помыть либо 7 ну, вообще э -э, я не считаю, ну, машин 10 точно. О, машина заезжает. Здрасьте, можем фар помыть? Уже говорят, чтобы я купил новый телефон, и я на него собираю телефон, чтобы снимать видео, чтобы не лагало, чтобы вести нормально тик канал ТикТок, потому что когда я снимаю видео, у меня постоянно все лагает. Снимаю в ТикТоке я где-то месяца два. Вот мой ТикТок аккаунт. Некоторые залетают по 244 просмотра. А вот. Я не понимаю просто логики тиктока. Почему видео залетя... залетает на 600 просмотров, лайков, например, на том видео 10 или 15? Угу, тревога. Может опять прилететь сюда на завод. 24.02 э, началась война, мама меня будет. Я думал, все, надо будет вставать в школу, собираться. Я смотрю на часы, а там 6 утра я сказал маме, а что мне в школу уже идти? Э, сегодня уроки раньше начинаются. Мама сказала, нет, война началась, сирена выла, и мы пошли в подвал. Под нашим домом пролетел самолет с русским флагом. Бомбардировщик и скидывал бомбы. Самое близкое, которое упала, это возле нашего дома в соседний двор. Вчера 11 ракет прилетело сюда. Одна в Могилянку снова прилетела. И еще одна прилетела вон там у университет сзади. Вон выбило стекла. Ракеты тоже прилетели. Эта магиянка тут семь э, штук прилетела сюда. А еще посчитаем две, девять штук прилетело стекла полностью выбиты. Слышно было очень хорошо, потому что я живу тут, вот на углу. Мы были дома просто и сюда начала прилетать. Было очень не слышно. И сказали, что летит много ракет. Потом, когда э, отбой тревоги был, мы вышли и увидели, что прилетели все ракеты вот сюда. Две в крышу залетело, три залетело вовнутрь и еще четыре вроде бы полетело в разные стороны. Вот тут вот пролетело э, ночью несколько ракет. Сейчас разбирают завалы, э, ш, э, чтобы найти трупы, э, если будут. И разбирают завалы, чтобы в начале войны их отстроить заново. Вообще 11 пострадалых было за один или два дня нашли. А сейчас нашли уже около 37. Из них, э, вроде бы, э, 32 пострадалых и 4 убитых. Вот это вот кабинет на втором этаже. Это кабинет, там, где сидел у них э, директор. А на третьем этаже была школа. Вон там доска висит, и класс полностью разнесло. Даже он там в асфальте застряла ракета и не взорвалась. Вот так вот торчала из асфальта. Там сейчас дырка большая. И еще нашли три мертвых кота и пораненных десять или 11. Некоторые машины вообще разбились и разорвались на куски машины, потому что оттуда прилетает. Вообще, чтобы началась воздушная тревога, надо, может быть, чтобы ракеты две прилетела, а потом включают воздушную тревогу. Три орка пробрались в наш парк, их схватили в плен наши. Это было в начале войны. Ушишь откуда? Сказали по новостям. Вот разрушенные дома их сейчас сделают, собираются обостроить заново. Ну, а это уже далеко, ну, я думаю, что по нашим. Потому что наши Николаев не бахают. Вот, стекла повыбивала. Вот, выбила. Давай, краба. Давай краба. краба. Чекаем в ЗСУ. Ну, мне когда подарили военную форму, сразу в первый же день, когда я и шел, на другой стороне дороги шли двое дядь и перешли ко мне через дорогу, а я был в форме. И спросили, где служишь, я говорю, ну, в армии, ну, типа. Они мне взяли и дали 100 гривен, и я пошел домой. Так я на новый телефон собираю. Ну, я вообще собирался собирать, но так не собираю. Вообще надо, да, надо много. А можно сказать зрителям, чтобы подписались на мой тикток аккаунт? Да. Просто мне не хватает еще 520 подписчиков, и чтобы добить одну тысячу. Да, в тиктоке. Там я свою кошку заснял в девятнадцатом году. Два видео шортс. Дом полностью обгорел даже не дома, а отеле это. Да тут, походу, не одна, а две прилетела. Не буду подходить. Это выезд из Николаева. Тут всегда прилеты. Тут, постоянно что-то в городе взрывается просто так. Либо наши что-то стрельнули куда-то и взорвалось. О, а там мое село. Парутина. Село Парутина. святая и очень холодная. О, а тут одна даже не видно. Интересно, какая тут глубина. Не, ну если тут -то удочки ловят, тогда тут -то большая глубина. Мы работаем на фарах, если знаете, вот это фары стекла. Номера помыть не надо, да, вот это узнаем. Кто пятихат отдает, кто вообще ноль. Один человек за стекла дал вообще одну гривну. Ну, как когда? Короче, слышишь, а вчера мы это сидели на мосте. Пару взрывов было, короче, мы это легли в пол, именно руки вот так вот зажали, боялись это. Потом на Ингульский ушли. И там, ну, где-то в метрах 15-20 упала ракета. И прямо в этот, в столб. В столб. И под мост. И еще. под мост тоже, да. Он... Вчера у меня руки тряслись, это капец. И сердце билось очень сильно. Я еле домой дошел. А потом а -а -а. все перестало, и я хоть успокоился, и мы пошли дальше гулять. А у нас прилетело на завод 60... 61-й? Да. Я читал тоже, да. Завод 61-го коммунара. А мы живем ну, через дорогу. У меня... Там у моего дяди кабинет разнесло. Ну, завязывать уже, да? Лучше бы мир был, чем война. Так можно просто выехать, и вам дадут жилье рандомное. Да нет, лучше здесь встану. Здесь у нас дедушка старый, 94 года. Короче, понимаешь. Ветеран. Ладно, давай, брат, удачи. Сюда трамвай ездит. Кстати, вот один трамвай. Разойдись! Когда началась война, я побоялся, потому что я не знал что делать я просто в первой во второй мировой войне не участвовал Ну я не знал что такое война началась вот сейчас я уже привык к выстрелам я по телевизору у нас плазма большая я играю в Xbox там и я играл там танчики все такое я думал это нормально. А сейчас это совсем ненормально. Сейчас танки валяются на улицах, некоторые горят, некоторые выбухают. Машины вообще сейчас взрываются от того, что ракеты прилетают. Сейчас голуби умирают, собаки, потому что нет еды, воды. А голуби умирают от звук сирен. У них маленькие и не такие чудные перепонки. ЛИРИЧЕСКАЯ <laughs> МУЗЫКА да. Алло, да, Наталочка? Зайчонок, да, давай 20, 20 батонов, давай. 5 нарезки по два треугольника. Угу. Все, давай, зайка, береги себя. Давай, Китин. Да, нам друг подарил форму. Это взрослая форма, футболка. Но он ее не снимает <фе> вообще. Я ЗСУ. <фе> И хочет быть у меня военным, защищать нас. Пойдем где-нибудь учиться на кафедру. Да? Mm -hmm. Mm -hmm. Я знаю, что он машины моет. Это было его решение. Ну, было трудно с деньгами, он помог маме. Мама, я буду работать, буду помогать. Да, сейчас немножко тяжеловато стало, и так было тяжко, но сейчас особенно. Денег не хватает, зарплату урезали. Воспитываю сама, мать одиночка, сама работаю. И он увидел, что маме тяжело, сказал, мама, я иду работать, все. Ну, нормально, в день 300-500, больше, чем мама зарабатывает. Приходит с хлебом, все надо покупает, деньги маме дает. Забирали на телефон никак не получается, потому что тяжеловато сейчас у нас. Особенно, когда вот это все началось, это вообще мало ли до сих пор не укладывается. Ну, я никогда не думала, что я буду жить, когда будет война. Ну, честно, никогда. Я думала, что мы уже через пару лет будем, у нас машины будут летать. Ну, все было хорошо, и шли в хорошее жилье, и все нормально было, но пришла война, и все нам сделало нам беду. Дети у нас очень сильно изменились, потому что у них разговор только о войне. Они уже ненавидят Россию. У них разговоры только о война, война, стреляют, бахкают. Дети изменились, нервные стали, ну как бы ничего не хотят. У меня малый ночью, когда бахкает, иногда спит, и иногда как прилетит, так он это просыпается, плачет, ну, бежим либо в коридор, либо куда-нибудь. Или под одеяло, и все. Дети есть разные. Есть у кого психика расшатанная, они будут бояться. Мой малый, я в нем больше уверена, что мой Богданчик будет, наоборот, защищать нас, и... Будет, конечно, детем войны, все мы будем. Жалко. Это, как говорят, кто не боится войны, тот дурак. Ой, то, то есть только дурак не боится войны. Да. Это да когда город закрывали, на два дня, когда проверяли это все, мы переехали к другу, у него подвал хороший. Ночью спали, и оно как шандарахнуло, когда первый день. Малого в охапку. Он даже не проснулся ночью. Ну, то есть я его поднимала, все. Ну, они уже выработались у детей. Ну, оно уже выработалось, они уже спят, даже ничего почти не слышат. И когда прилетела сюда в Могилянку первый раз, я его Собрала, и мы опять поехали в Лиски. Думала, что там будет спокойнее, но там тоже бахи, страхи. Ну, сейчас... Соседний двор пролетел. Угу. Вчера сильно было, очень сильно. Страшно, сильно. А расскажи, как ты мне рассказала, что война началась. Как я тебе рассказала, что война началась? Ну, расскажи, ты не помнишь? Нет. Ну, я помню. Да? Ну, я расскажи. Я уже рассказывала. Ты уже рассказывала? Два раза. Два раза. У <laughs> меня уже столько за эти полгода перемешалось в голове, что мама ничего не соображает. Думала выезжать, но не могу. Бабушка у меня лежачая, вторая с палочкой ходит. Я сирота как бы всю жизнь. Без мамы, без папы. Ну, я не могу их оставить. Уехать вот так просто и оставить. Страшно, я не спорю. Каждый день лежу, молюсь. Чтобы не прилетело, а если летит, то лети дальше, лети дальше, где-то в речку, где-то куда-нибудь, лишь бы не по домам. Надо куда-то дальше идти. Не хочется так жить, чтобы оборвалось в один момент. Мы все отстроим, ну, я больше, чем уверена, у меня ж мурашки по коже почти. Мы все отстроим, все у нас будет хорошо. Мы выстоим по-любому. У нас очень хорошие мальчики, они нас защищают и всегда на позитиве вот что мне нравится, что они всегда на позитиве. Танцуют, пляшут и дают нам свою энергию. И мы ими заряжаемся, вот так вам скажу. Потому что если бы не они, то нас бы уже, наверное, не было, и мы были бы уже в полной попе. Николаев не русский. Ну, мы русскоязычные, да, я не спорю. Я всю жизнь на русском языке разговариваю. Ну, я не считаю себя, что Николаев русский город. Мы Украина одна большая страна. Украина, Николаев, Херсон, Одесса, это все наши, Мариуполь, Донецк, это все мы. Крым, это мы, это Украина, это никак не Россия. И Крым мы вернем по-любому, ну, я больше чем уверена. И будем жить еще лучше и процветать. нормальной жизнь, гулял с друзьями, а война началась, воздушная тревога, ракеты летят, и мы не гуляем теперь так часто. И говорят, что если прилетит прям возле прям близко, тогда уже друзья мои будут выезжать, и я походу с ними тоже выйду. Мои друзья говорят, что она им не нравится, они хотят, чтобы она быстрее закончилась, а я хочу, чтобы она побыстрее пошла, потому что чем быстрее, тем лучше. Ну, если она будет идти быстрее, тогда может у русских э, закончиться ракеты и война закончится. А вообще я бы хотел бы Путину лицо разорвать за войну. А вы знали, что это не Путин настоящий, а это двойник его? Путин настоящий умер еще давно, а это его двойник, которому уже 74 года. Одноклассников много повыезжало. У моего друга вообще в классе два человека осталось. Некоторые в Одессе сейчас. Одна в Италию поехала одноклассница. Я не хочу войны, чтобы она побыстрее закончилась, потому что я хочу нормально играть с друзьями. Раньше, когда мне было 7 лет или 8, мама мне разрешала ходить гулять. Мог пойти далеко, мог и недалеко пойти. А началась война, теперь я вообще дома почти не отхожу. Все.